А если даже и не так, мы не поклонимся другому Богу, сказали юные сердца в свитрах, мисах и автинагу. А если даже и не так, слова вот эти мне запали, и я их долго берегла, в глубинах сердца сохраняя, и вспоминала их тогда, когда волной разочарования. А если даже и не так, неужто захлестнет мое сознание волна неверия и обид? Неужто Бог чужим не станет? Не все бывает так, как мы хотим, но Бог нас любит и прощает. А если даже и не так, как ты хотел, молился, плакал, то все равно имеешь ты Отца, даяниями благими Он богатый. А если даже и не так, как Аввакум сказал когда-то, когда в пустыне превратится сад, и в легкий дым твое богатство, когда мечты твои завянут все, то пусть останется одна мечта, святая, о Божьем царстве, о любви, о синем небе, без конца и края. Когда вся жизнь наискосок, и слезы твоим хлебом стали, ты знай, с тобою все равно есть Бог. Он допускает радости, печали, Он боль послал, Он исцелит, Он бедностью испытывает душу. В скорбях твоих не будет Он чужим, Он раны перевяжет, слезы все осушит. А если даже и не так, мы не поклонимся другому Богу, ведь мы познали Господа Христа, и в небо нам дана одна только дорога.